Привет! Ваша печка дымит? Тепла недостаточно, и в холодные зимы вам приходится использовать дополнительные обогреватели? Что же делать? Каждый год с наступлением холодов вы вспоминаете, что печь не обогревает жилище и даже дымит. Стараетесь найти печника и отремонтировать печь, но результат получается не самый лучший. Возможно, проблема в проекте печи или ваша печь не подходит для такого дома. Кто поможет вам решить эту проблему? На нашем сайте вы найдете грамотные рекомендации специалистов совершенно бесплатно. Мы поможем вам выбрать качественный проект печи, бани или камина. У нас есть возможность предложить вам типовой или индивидуальный проект. С нашими инструкциями собрать печь сможет даже человек, далекий от печного дела. Ведь вы получите готовую порядовку печки, разрезы, расходные материалы. Более того, вы получите внутреннее удовлетворение от строительства печки своими руками и будете гордиться этим. У вас появились сомнения? Вы думаете о качестве проекта печки? Боитесь, не повторится ли ваша история снова? Гоните сомнения прочь. Заказывайте проекты печей у нас и забудьте о проблемах, которые вас подстерегали. Мы не только создаем проекты, но и делимся профессиональными хитростями, с помощью которых вы соберете идеальную печь. Сколько может стоить проект печи, спросите вы? Это зависит от вашего выбора. У нас есть также и бесплатные проекты простых печей. Каждый проект стоит по-разному. У нас всегда есть летние акции и скидки для вас. Минимальная стоимость уже готового проекта составляет всего лишь 450 рублей. Но если все-таки вы не уверены в своих силах и не можете сами сложить печку, пригласите печников для выполнения работ. Вы в любом случае сэкономите, так как в будущем вам больше не придется тратить средства на ремонт и подготовку печки или камина к холодам. Закажите свой проект печки у наших специалистов на сайте, заполнив простую форму, и мы сделаем вашу жизнь теплее. Жмите на ссылку для перехода на сайт.